Вот, решил проверить, какая форсунка издает звуки. Получается, на оборотах где-то 1200 начинаются звуки, как цокотящая форсунка. Потом еще где-то на 200 примерно оборотах тоже издаются звуки. Как я проверил, какая форсунка на Common Rail, какая портачит. Вот я отключал каждую из этих форсунок, слушал, как мотор работает. Результата не дало, потому что под нагрузкой, без нагрузки, получается, звука не слышно, какая форсунка цокотит. Вот. А выяснил я немножко по-другому. Получается, я отключал по одной форсунке, заводил машину, и вот на расстоянии 100 метров буквально, тут немножко подъемчик, вот, начинал ехать, получается, без одной форсунки. Сначала эту проверил, мотор цокотел, эту снял, мотор цокотел, потом эту одел, эту снял, мотор тоже цокотел, потом эту одел, эту снял. Ну, короче, все перепроверил, везде все цокотело. Вот. Но опять же, получилось так, что я, снявши первую форсунку, разъем первой форсунки, и проехавшись это расстояние, я услышал, что цокот перестал. Вот. Именно на вот этих оборотах 1200 где-то примерно звук перестал. Сейчас попробую записать, как оно все это происходило. Вот, форсунка отстегнута. Сейчас буду ехать. Капот немножко прикрыл. Начинать сейчас буду ехать. Посмотрим, какой звук. Так. Соответственно, ошибки загорелись. Гирлянда. Все, мотор. Мотор завелся без одной форсунки, как ни в чем не бывало. Вот звук слышно. Не знаю, слышно было, не слышно на камере, но звук явно слышно, что тарабанит. Так, вот я спустился. Сейчас опять назад. Сейчас отключу форсунку, та, которая я выяснил, что стучит. Вот, эту ставим назад. Эту отсоединяем. Я выяснил, что это стучит. Все, садимся в машину. Так, все, включили, поехали. Звука, можно сказать, что не слышно. Звука нет стучащего. Но есть нюанс. Перед тем, как отключить форсунку и включить потом другую, нужно запустить двигатель и заглушить.
соответственно, еще, то, что я проверял протечку воздуха вон в топливной системе. Вот сейчас покажу все 4 цилиндра подключенные. Сейчас заводим. Все 4, все подключено, все. Сейчас будет слышно, как она тарабанит. Вот сейчас не слышно, конечно. Конечно, неправильно, что на низких оборотах ехать. Ну, по крайней мере, в нагрузку вот сейчас я слышу, что вот она тарабанит. Она так тарабанит, получается, по звуку. Вот тогда, когда я снимаю первый цилиндр, отключаю форсунку, звук уходит. Вот при движении на этих оборотах, где она тарабанит, звук уходит. Ну, соответственно, вот эти ошибки выскакивают. Это надо будет убирать, как бы. С помощью такой вот ерунды это все убирается. Опять же, повторюсь, то, что у меня форсунка стучала только на, получается, на 1200 оборотов, 1100, примерно так. И еще как бы она, такое ощущение, что начинала отключаться при 2000 оборотах. Ну, такое чувство было, потому что вибрация была хорошая. Вот, теперь нужно найти первую форсунку в нормальном состоянии, с разборки или как. Вот, так что такие дела.